Всем доброе утро, 29 августа. Картельный сговор политиканов, манипуляторов войны и Запад, общество баранов, нацизма не поймет вины, вовлечены как в свистопляску, в антироссийский марафон, американскую закваску, оккультный смысл имеет он, их разум поглощает бездна, и мир набрал войны галоп. Никто почти не мыслит трезво, эмоции и зла озноб. На спинах свастикой фашизма проставлено на них клеймо, в мозгах искра идиотизма, в глазах мутящихся бельмо. Все ближе к пропасти бараны, отары европейской лжи, стучит США им в барабаны, в Россию гонит на ножи. Спасибо.